Привет всем, дорогие подписчики и гости канала. Меня зовут Юлия. Ой, простите за ветер. Сегодня я решила снять такое видео. Ой, немножко влог, немножко подробностей, которые продолжаются впечатления в моей жизни от поездки в Дюссельдорф на концерт Димаша. И дело в том, что я решила навестить магазин цветов, флористка, с которой мы выбирали букет. Выбор там небольшой. Это единственный магазин, который открыт у нас в деревушке. У нас вообще в Бельгии в воскресенье почти все закрыто. И мы с ней немножко побеседовали. И такой был момент интересный. Я ей сказала, что я еду на концерт своего любимого певца. Не стала говорить, что и как. Она на рабочем месте, там не было времени, да. Хотя мне очень хотелось рассказать о Димаше. И я сказала, что я еду вот на концерт. Выбрали мы с ней, сделали букет. А она спросила: а вы что, будете выступать? Я говорю: да нет, я посмеялась, говорю: нет, вы что, я еду просто как зритель. Вот восхищаюсь этим певцом и, собственно, еду с большой радостью на его концерт. Она пожелала удачи, так мы с ней мило пообщались, но в итоге ее слова оказались пророческими. И я таки немножечко спела. И решила я исправить эту ситуацию, что я ей не показала Димаша. Может быть, через ее букет ей будет любопытно посмотреть, какую судьбу проделал, дорогу этот букет, как он оказался на сцене. И благодаря этому букету, вручению, я смогла осуществить свою мечту, спеть немножечко с Димашем. И если повезет, то я упрошу ее послушать СОС, потому что она на французском языке, и это будет ей, возможно, интересно. Но я не знаю, я все время расстраиваюсь, когда люди равнодушно относятся к пению Димаша. Но если повезет, я сниму ее реакцию. Хотелось бы еще добавить буквально пару слов про сам букет. Он довольно скромный, розовый. Большой я покупать боялась, потому что не знала, куда его я дену, как я его довезу, где я буду его держать, пока не получится вручить Димашу. И, в общем, мы же Дерз любим символизм. Там очень скромный букет, но белые розы олицетворяют Димаша, его чистоту и свет. А розовые и упаковка розовая олицетворяют женскую половину Дерз. Вот так. Сейчас подхожу уже к бутику. Друзья, ну вот, я нахожусь перед магазином. Буду снимать себя, чтобы не напугать человека. Bonjour. Je ne sais pas si vous vous souvenez de moi un peu. Oui. Oui. Là, je suis en train de me filmer. Фу, так, ну что, дорогие друзья, вот иду я уже обратно, вышла из бутика. И перед тем, как вы увидите кадры, хочу предупредить, что эта женщина, ее зовут Жаклин, продавщица. Она категорически не захотела, чтобы я снимала ее лицо. И, она не в форме, она простыла, болеет. И, в принципе, да, я понимаю людей, что они не готовы сниматься на камеру вот так. Ой, солнце. Ну ладно. И я никак не ожидала, что наша встреча перейдет в ее откровенный рассказ о личной трагедии. Я снимала частично. Мы с ней обменялись телефонами, чтобы я могла ей отправлять ссылки. Ей очень понравилось. Вы это все увидите там дальше. Но она от стеснения и от того, что у нее ком в горле, она не могла говорить. Но когда я выключила камеру, она рассказала мне подробно, как подробно, так, довольно открыто рассказала про историю, трагедию своей жизни. И что то, что я к ней заглянула,
Это было для нее очень приятным моментом в жизни. И мы поговорили с ней о высоком. Grâce à notre bouquet, j'ai pu réaliser mon rêve, en fait. J'ai donné le bouquet et grâce à ça, j'ai pu chanter un petit peu avec mon idole. Je n'aime pas le mot idole, mais c'est quelqu'un que j'admire énormément. Donc c'était vraiment mon rêve de pouvoir chanter avec lui et il m'a même embrassé la main. Et voilà, je viens pour dire que le bouquet a fait son petit chemin et il s'est retrouvé sur scène. Je ne sais pas si vous seriez d'accord que je vous montre ces images et que je vous filme peut-être. Non. Non? Ça vient, je suis malade peut-être. Oui, en plus. Oui. Ben, ça va, ben, je vais vous montrer avec un autre téléphone. Je ne vais pas filmer votre visage, mais comme ça, vous verrez à quoi ressemble le moment. Ok? Ça va, merci. C'est bien. C'est un chanteur. C'est un chanteur de Kazakhstan. C'est un pays en Asie centrale. Et il est très connu là-bas. Il commence à être pas commence, il est très mondialement connu. Mais il est jeune, mais il a 6 octaves de voix. Il a très grande voix. Ça, là, c'est moi qui chante. C'est bien aussi. Merci. C'est bien. C'est vraiment très touchant comme moment. Et je je filme toujours pas votre visage, mais c'est pour dire, quand je vous ai dit que j'allais à un concert, j'ai bien dit ça. Et puis, avant de partir, vous me dites, est-ce que vous allez chanter? Moi. Et moi, je dis, mais non, je vais, en tant que spectatrice, regarder, voilà. Et, ben, vous étiez clairvoyante pour finir un petit peu. Je suis contente. Ben oui. Et C'est des beaux moments. c'est de très bons moments. Je vais me rappeler de ça pour toujours. C'est juste. Здесь хочу сказать, что на лице Жаклин было невероятное удивление. Она кивала, и я видела, как у нее наворачиваются слезы. Она просто очень стеснялась разговаривать, но ее лицо говорило о многом. Vraiment dans la chanson et tout. Oui, c'est pas le fait d'avoir. Déjà, oui, c'est une très grande voix, c'est une voix le plus grand du monde parce que elle est reconnue par les plus grands coachs chanteurs opéra, et les professionnels et tout. Mais avec tout ça, elle est vraiment l'âme. Déjà, elle est très gentille, très bien éduquée. Elle a 30 ans, mais elle n'est pas comme les jeunes d'aujourd'hui, je veux dire. Mais c'est un pays musulman aussi, donc avec beaucoup de respect pour ses parents, pour les petits, pour les vieux, mais pour tout le monde en fait. Et lui, il proclame partout que la paix, l'amour, le respect, etc. C'est pour ça qu'il a une fan base vraiment très grande. Et ben, voilà, je vais terminer filmer. J'espère que peut-être je reviens une autre fois et on fera une réaction, une chanson que vous n'avez pas encore entendue. Et comme ça, je vous filme avec les émotions sur le visage parce que c'est précieux. C'est que les spectateurs adorent voir. C'est vraiment les premières émotions. Et ça me fait penser à ma fille. Parce que ma fille chantait, elle adorait. Elle adorait cette chanson-là. Et maintenant? Elle est décédée. Elle est décédée. Il y a 4 ans. Alors c'est ça qu'on entend. Ah ben là, ça me donne la chair. Ouais. Здесь Жаклин показывает мне фото своей ушедшей дочери и говорит о том, что действительно мир гораздо краше, глядя на него оттуда сверху. Ça vous rappelle? Ah oui, ça me fait pleurer. Ah, mais je suis vraiment désolée.
Ah non, non, ça me fait du bien. Non, mais je veux dire, Non, ça me fait du désolée bien pour ce d'entendre. qui s'est passé dans Ouais, votre vie, ouais, c'est tragédie. Mais ouais. les moments comme ça, C'est c'est ça, beau. oui, Et en c'est beau. plus, on a toujours l'espoir qu'il y a Et la vie que, plus belle voilà. là-bas et que, Voilà, c'est ça, t'as raison, ça. oui. Mais je vais vous l'envoyer Mm, parce que dans toutes les chansons, il dit ça. Il dit quelque chose, mais mhm, déjà, il est croyant, comme oui, beaucoup de musulmans qui font mhm, beaucoup attention à la vie spirituelle. Et donc, dans les paroles, il y a toujours, il y a pas de, il y a rien de mhm, sale, il y a rien de méchant. C'est ouais. que C'est de de l'amour. l'amour Oui. Et qu'on donc, sent. je vous donnerai Mm, sa chaîne officielle à lui, ma chaîne aussi, parce que mhm, je mets toujours les sous-titres français aussi pour qu'on puisse me comprendre. mm. Et donc, comme ça, je passerai peut-être voir un petit Ben peu oui, votre comme ça, ben, réaction après. ouais, Ben, ça va, merci. Je vous dis au revoir. Je coupe ouais. et après. Вот, в общем, наша встреча окончилась тем, что мы пришли к выводу, что в наше время, где столько грязи, войн, жестокости, насилия, такие моменты, они просто замечательны, что такие люди, как Димаш, умеют сплотить, вселить в нас вот эти высокие чувства. И мы с ней поплакали даже, потому что ее трагедия, она начала мне когда рассказывать. Еще когда, слушая песню, я на нее смотрела, и я вижу, что она, вот знаете, когда ком в горле, и у нее глаза начали наполняться слезами, ну я такая думаю, ну трогательно Димаш поет, да, песня эта известная, она любимая, конечно же, во франкоязычных странах ее хорошо знают. И смысл этой песни, если вам известен, ну, конечно же, он глубокий, очень трогательный. И тут она начала рассказывать, что у нее ушла из мира нашего иной дочь. И когда уже за камерой она мне это за кадром стала рассказывать, она меня очень поблагодарила. И вот так, говорит, казалось бы, я тут маленький человек в своем маленьком магазинчике, одна по воскресеньям в основном. А вы, говорит, зашли в прошлое воскресенье и сейчас не поленились прийти и рассказать историю путешествия этого букета. А я говорю, так в итоге это не просто букет. Ой, солнце, я не знаю, меня вообще видно или нет, но главное, что слышно. В итоге это же история не букета, это история о том, что люди могут вот так вот душами соприкоснуться через музыку, да, поделиться какой-то историей, трагедией, найти поддержку в словах друг друга, в глазах друг друга. И она сказала, что это очень красиво, что она за меня счастлива, что сбылась моя мечта. Сказала, что я хорошо спела, и что она говорит, какой же это прекрасный момент. И пообещала мне, когда она выздоровеет, придет в порядок и наведет красоту, я приду снять уже ее реакцию с лицом. И она сказала, с удовольствием буду слушать этого певца, приходите снимать реакцию. И, в общем, на том мы с ней и остановились. Все, дорогие мои, рассказала вам. До новых встреч. Спасибо, что были со мной.